Топ-5 фактов о реке Амазонка. Амазонка – самая длинная река, ее протяженность около 7000 километров. В Амазонке живет более 3000 видов рыб, включая пираний и электрического угря. В сезон дождей Амазонка сильно разливается, и ее ширина может достигать 50 километров. Под Амазонкой течет еще одна река на глубине 4 километра. Ученые назвали ее Хамза. Каждый день Амазонка выбрасывает в Атлантику больше воды, чем 7000 ниагарских водопадов. Если удивил хоть один факт, подпишитесь на канал, чтобы узнавать больше о нашей планете.